Как избавиться от скрипа межкомнатной двери за 30 секунд. Запоминаем, молодежь. Если вас сводит с ума этот мерзкий и при каждом открывании двери, смотрите ролик до конца. Первое. Возьмите графитовую или силиконовую смазку, капните пару капель на петлю и пару раз откройте и закройте дверь, чтобы смазка равномерно распределилась по петле. Шаг второй. Очистите петли от старой смазки и грязи. Если скрип не пропал, аккуратненько снимите дверь, протрите от пыли и грязи, смажьте и назад поставьте ее на место. Шаг 3. Но поменяйте петли при необходимости. Часто скрип – это признак износа и низкого качества. Замена на премиальные петли, например, HGB, решат проблему раз и навсегда. А если бы вы изначально выбрали качественные двери и петли с антикоррозийной обработкой, которые годами работают бесшумно, такой бы проблемы не возникло. Отправь ролик друзьям, у которых всегда скрипит дверь.